기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 은혜 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 이 자리에 오직 성령의 충만함으로 함께 해 Наполни 주옵소서. это место силой Святого Духа. 예수가 그리스도라는 이 복음을 깊이 깨닫는 시간 되게 하옵소서. Благослови, чтобы это было время, когда мы глубоко познаем о том, что Иисус есть Христос. 그 복음을 전하는 전도자 인생 되게 하옵소서. Благослови, чтобы мы жили жизнью благовестника, который будет передавать благую весть. 예물 드린 모든 성도님들을 축복하여 주옵소서. Благослови всех прихожан, которые принесли все приношения. 가정 가문에 하나님이 함께 하시는 참 증거가 на타나게 하옵소서. Благослови и дай свидетельство того, что Ты живой Бог нашему роду и нашей семье. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘. 우리 말씀 보겠습니다. Рассмотрим Слово Божие. 사도행전 2장 Деяние, 2 глава, 42절에서 47절입니다. 42 по 47 стихи. Это Новый Завет, у меня страница 134. 사도행전 2장 42절에서 47절 한 목소리로 함께 Страница 봅니다. 132. 그들이 42, 사도의 가르침을 받아 서로 교제하고 И они 떡을 постоянно 떼며 пребывали в 오로지 учении 기도하기를 апостолов, в учении 힘쓰니라. преломлении хлеба и 사람마다 молитвах. 두려워하는데 Был же страх 사도들로 на всякой 말미암아 душе, и 기사와 много чудес 표적이 и 많이 знамений 나타나니 совершал через апостолов в 믿는 Иерусалиме. 사람이 다 Все же 함께 верующие 있어 были 모든 вместе и 물건을 имели 서로 все 통용하고 общее. И 또 재산과 продавали 소유를 имение, 팔아 и 각 какую 사람의 собственность 필요를 따라 разделяли всем, 나눠주며 смотря 날마다 по 마음을 каждому 같이하여 каждый 성전에 день 모이기를 единодушно 힘쓰고 пребывали в храме, 집에서 떡을 떼며 기쁨과 순전한 마음으로 음식을 먹고 하나님을 찬미하며 또 온 백성에게 칭송을 받으니 주께서 구원받는 사람을 날마다 더하게 하시니라. 아멘. 구약과 신약의 교회는 약간 다릅니다. Церкви отличались в Ветхом и Новом Завете. 구약에서는요, 하나님이 자꾸만 가나안 땅으로 가라고 말씀하세요. В Ветхом Завете Бог говорил израильскому народу, чтобы шли в землю ханаанскую. 가나안 땅에 머물러 있으라라고 계속 명령하십니다. Потому что Бог дал даже повеление, чтобы израильский народ оставался в земле ханаанской. 그래서 아브라함에게 먼저 이 가나안 땅의 언약을 주셨죠. И Господь дал этот завет о Ханаане в первую очередь Аврааму. 그리고 이스라엘 백성들을 하나님이 가나안 땅으로 인도하시기도 했고요. И в итоге Бог вывел израильский народ из плена Египта в землю ханаанскую. 그리고 이 가나안 땅으로 인도하신 다음에는요, 이 가나안 땅에서 왕을 세우시고 제사장을 세우시고 선지자를 세우십니다. И после этого израильский народ, придя в землю ханаанскую, они поставили царя, первосвященника и пророка. 그리고 하나님께서 성전을 지으라고 말씀하세요. И после этого Бог говорит: постройте храм Божий. 그 이스라엘 백성들이 막 블레셋, 그다음에 뭐 바벨론 이런 나라들에 계속해서 침략당하고 포로가 됐을 때 하나님은 계속 가나안 땅으로 다시 이스라엘을 돌아오게 하시고 성전도 재건하게 하십니다. Когда израильский народ попадал в плен Вавилона, плен филистимлян, и после получал освобождение, Господь снова возвращал израильский народ в землю ханаанскую и говорил: постройте храм Божий, восстановите храм. 그 왜 하나님은 계속해서 이 가나안 땅으로 가라고 말씀하셨을까요? Но почему же Господь каждый раз говорил израильскому народу: возвращайтесь в землю ханаанскую? 이 가나안 땅이 그리스도가 오실 땅이기 때문에 그렇습니다. Потому что в этой земле должно было родиться Христу. 그리스도가 오실 땅이기 때문에 이 가나안 땅에서 그리스도를 바라보고 그리스도를 기다리라는 거예요. Так как Христос должен был родиться в земле ханаанской, Бог возвращал израильский народ для того, чтобы они все время взирали на Христа и ожидали Христа. 그리고 이 가나안 땅에 있으면서 하나님은 계속해서 왕과 제사장 선지자를 세우셨거든요. И когда израильский народ находился в земле ханаанской, Господь ставил у них царя, пророка и священника. 그 여러분들 이따가 우리 전도사님께서 기도문 이렇게 나눠드릴 거예요. Чондусаним, проповедница, она раздаст вам молитвы. 그 기도문에 보면 그리스도의 삼중직에 대해서 잘 나와 있습니다. И в этих молитвах хорошо описывается о триединстве Иисуса. 이 그리스도가 오실 땅 가나안 땅에 들어가서 이스라엘을 살게 하시면서 왕과 제사장 선지자를 세웠단 말이죠. То есть Господь вывел израильский народ в землю ханаанскую и поставил у них пророка, царя и священника.
왕으로 오셔서 사단의 권세를 꺾으실 그리스도를 기억하라는 겁니다. То есть это означает то, что должны помнить Иисуса, который придет как царь царей и разрушит дела сатаны. 제사장으로 오셔서 원죄를 끝내실 그리스도를 기다리라는 겁니다. Это означает, что человек, израильский народ должен был ожидать Иисуса, который придет на эту землю как первосвященник и разрушит силу греха. 선지자로 오셔서 하나님 떠난 문제를 해결하실 그리스도를 기억하라는 겁니다. Иисус есть истинный пророк, который открыл путь ко встрече с Богом, и израильский народ должен был это помнить. 그리고 하나님은 성전을 지으라고 И 명령하셨어요. после этого Бог говорил израильскому народу, чтобы они построили храм, ковчег. 이 성전에서 계속해서 하나님의 말씀을 선포하게 하셨습니다. И в этом ковчеге постоянно провозглашалось Слово Божие. 왜요? 오실 그리스도를 기억하고 기다리라고. Для того, чтобы ждали Иисуса, который придет на эту землю. 그러니까 구약의 교회는 계속해서 모이고 그리스도를 기다리고 그리스도를 배우는 교회예요. Ветхозаветное время основанием церкви было ожидать Христа, провозглашать Слово о Христе. 근데 이 신약의 교회는 약간 다릅니다. Но в Новом Завете церковь отличается от Ветхого Завета. 이 신약의 교회는 흩어지는 교회예요. В Новом Завете церкви они были рассеянными. 네. 가나안 땅으로 구약에는 계속 모이라고 하셨잖아요. 근데 신약으로 오면은 너네들은 모든 민족에게 가라 이렇게 말씀하세요. Ветхозаветное время все собирались в землю ханаанскую, израильский народ. А в Новом Завете говорится, идите ко всем народам. То есть вы должны рассеяться по всему лику земли. 신약으로 와서는요, 왕과 제사장과 선지자가 더 이상 없었어요. В Новом Завете уже не ставили царя, пророка и этого священника. 하지만 사도와 전도자가 있었습니다. Но были апостолы и благовестники. 왜요? 흩어져서 복음을 전하라는 거예요. Почему? Они должны были рассеяться по лику всей земли для того, чтобы передавать благую весть. 그래서 이 신약의 교회, 이 구약의 교회는 계속해서 가나안 땅으로 모이고 그곳에서 그리스도를 기다리고, 그렇죠? 성전을 짓고 그리스도를 발견하고 하나님이 요구하신 교회가 그런 모양이었거든요. Значит, в Ветхом Завете Бог ставил церковь израильскому народу каким образом? Они собирались в земле ханаанской, ставили царя, пророка, священника, изучали Христа и ожидали Христа. 그런데 신약으로 와서는 자꾸만 모든 민족에게 가라, 땅끝까지 가라 말씀하십니다. Но в Новом Завете Бог говорит, идите ко всем народам, идите научите все народы. 그래서 왕과 제사장과 선지자 대신에 사도와 전도자를 세우셨어요, 하나님이. И вместо царя, пророка и священника в Новом Завете Бог поставил апостолов и учеников. 그리고 신약에는 성전이 아닌 교회가 세워졌어요. И уже поменялось название. В Новом Завете это церковь, в Ветхом Завете это была скиния, ковчег. 이 교회를 통해서 전도와 선교하게 하십니다. Почему? Для того, чтобы через церковь открылись двери всемирного проповедования и миссионерства. 이 구약하고 신약은 약간 교회의 의미가 다르죠. На самом деле отличается Ветхий Завет и Новый Завет, вот это слово церковь. И 지금 이 시대의 교회는 구약과 신약의 교회를 합쳐놨습니다. Но мы живем в эпоху, когда объединили церковь Ветхого Завета и Нового. 우리는 매 주일마다 교회로 모이잖아요. Мы каждое воскресенье собираемся в церкви. 주일마다 교회로 모여서 그리스도가 누구신지 계속해서 배우는 겁니다. И каждый раз изучаем о том, кто есть Иисус. 말씀을 통해 확인하고 또 현장의 증거를 통해 확인하고 Через Слово понимаем, кто есть Христос. Видим это Его действия на местах нашей жизни. 그리고 평일에는 우리가 삶의 현장으로 흩어집니다. А в повседневной жизни мы рассеиваемся по лику Кореи. 여러분들이 집으로도 가고 여러분들의 직장으로도 가고, 그죠? Возвращаемся в наши семьи, мы идем на работу. 그래서 이렇게 교회에 모였을 때는 왕, 제사장, 선지자 대신 그리스도를 계속해서 말씀을 통해 배우는 거예요. И поэтому, когда мы собираемся в церкви, через Слово мы слышим, Иисус есть истинный царь царей, первосвященник и пророк.
그리고 평일에는 여러분들이 사도와 전도자로 현장에 서는 겁니다. Но в обычные дни вы становитесь как апостол и благовестник. Идете на место действия и провозглашаете благое весть. 여러분들을 통해서 하나님이 전도와 선교하시는 거죠. Потому что Бог желает через нас совершить евангелизацию мира и всемирное благовестие. 그래서 우리가 이제는 이렇게 교회의 축복을 누리게 되었는데요. И теперь мы получили благословение церкви. 이 교회라고 하는 것은 반드시 있어야 될 세 가지가 있습니다. Есть три вещи, которые необходимы в церкви. 첫 번째는 말씀의 위로가 있어야 됩니다. В первую очередь это должно быть слово. 여러분들 그래서 교회에 오시면 다른 것보다도 하나님이 강단을 통해 주시는 말씀에 집중하셔야 돼요. Когда вы приходите в церковь, вы должны быть сконцентрированы на Слове Божьем, которое дает пастырь. 이거 혹시 구약의 5대 제사 중에 소제라는 거 혹시 아세요? Соде? 네, 소제. 러시아 말로 아세요? 소제? Соде? 네. Ты сынное коги, сольно? 그러니까 곡물로 드리는 제사. В ветхозаветное время было такое всесожжение. 여러분들 우리가 말씀을 배워야 되는 이유를 지금 조금 설명을 드릴게요. Я сейчас расскажу, почему мы должны изучать Слово Божие. 성경, 구약 성경에는 5가지 제사가 나와요. В Ветхом Завете есть 5 жертвоприношений. 우리가 가장 많이 아는 제사가 번제. Значит, самое большое приношение – это всесожжение. 짐승을 잡아가지고 피를 흘리고 태워서 올리는 그 번제 있잖아요. Это и есть такое всесожжение, когда разделяют тело животного, потом ставят на жертвенник и это сжигают на костре. 이 번제 자체가 누구를 의미합니까? Как вы думаете, кто же это жертва? 그리스도를 의미합니다. Это Иисус. 그러니까 우리를 위해서 십자가에서 죽으실 그리스도를 기억하라고 하나님 번제를 요구하신 거예요. Господь сказал израильскому народу, чтобы они приносили все сожжения для того, чтобы мы знали о Христе, который придет и умрет за нас. 근데 구약에서 하나님이 지내라고 했던 이 5가지 제사는 사실은 다 그리스도를 기억하라고 하나님 주신 На 겁니다. самом деле все вот эти обряды жертвоприношений это есть олицетворение Иисуса Христа. 근데 5가지 제사 중에 소제를 제외한 나머지 4개 제사는요 다 짐승을 잡아 드렸어요. То есть вот за исключением вот это жертвоприношение на воде, остальные все 5 жертв совершались по поводу того, что разделяли животных и сжигали на огне. 근데 이 소제는 짐승이 아니라 곡물로 드렸습니다. 곡식. Но на самом деле вот это жертвоприношение, оно приносилось как дар урожая. 근데 이제 곡물로 드렸는데 이 곡물을 가루가 될 때까지 빻았어요. 이렇게. И вот когда приносили вот эту жертву, они вот приносили это урожай, да, вот зерновые. И до такой степени молотили, пока вот эти зерна не превращались в муку. 그랬더니 어떤 분이 이렇게 설명하시더라고. 그 소재를 설명하시는데 이 곡물이 빠져서 가루가 된 것처럼 우리도 우리의 몸을 가루가 될 때까지 하나님한테 헌신해야 된다. Но есть человек, который говорит, подобно тому, как вот эти зерна превращались в муку, также и мы до самой своей смерти должны как жертвовать Богу своей жизнью. 그 소재를 설명하시면서 헌신을 이야기하시더라고요. И когда этот человек говорил о вот это жертвоприношении, он говорил о том, что мы должны быть самоотверженными. 물론 맞습니다. Конечно, это правильно, отчасти. 하지만 하나님이 우리에게 말씀을 주신 궁극적인 이유는 누구를 발견하라고요? Но Бог дает нам слово, чтобы через эти жертвы, кого мы вспоминали? 그리스도. Иисуса. 그래서 우리는 소재를 보면서도 그리스도가 보여져야 돼요. И когда мы видим вот это жертвоприношение зерновых культур, мы должны тоже в этом видеть Иисуса. 근데 이 소재를 설명하는 것을 제가 영상을 몇 개를 봤는데 그리스도란 말이 한 번을 안 나와요. Вы знаете, я смотрел несколько видеоматериалов о вот этом жертвоприношении зерновых, но там ни разу не говорили о Христе. 다 뭐만 말하냐? 헌신과 감사만 Там 이야기하시더라고요. все люди, проповедники, они говорили, это должно быть самопожертвование, это должна быть благодарность. 자, 이 소재를 제가 조금 설명드릴게요. Я сейчас вам расскажу о этом жертвоприношении. 우리가 말씀을 통해서 자꾸만 그리스도를 발견해야 되는 이유를 설명드릴게요. Расскажу вам о причине, почему через слово мы должны увидеть еще больше Иисуса. 가루가 되었다 했죠. Вот это вот зерновые, их стали толочь, и они превратились в муку. 사단에게 사로잡힌 이 인생의 문제, 우리의 죄악의 문제, 하나님 떠난 인생의 문제를 예수님이 끝내시기 위해서
십자가에서 자기 몸을 찢으셨어요. То есть для того, чтобы дать нам свободу от плена сатаны и греха, и Иисус на кресте, Он был распят. 곡식이 가루가 될 때까지 빠지신 분이 누구냐? 그게 바로 예수님이시라니까. То есть вот кто вот это вот зерно, которое превратилось в это, в муку, это Иисус. 그리고 그 가루 위에다가 기름을 부어라 이렇게 И 말씀하셨습니다. после этого в этом обряде говорится, и налей на эту муку масло. 기름 하면 뭐가 생각나세요? Когда вы думаете масло, о чем 제가 думаете? 이거를 우리 Ну, то есть, когда в муку наливать масло. 성도님들 몇몇 한국 성도님들한테 물어봤더니 기름하면 뭐가 생각나냐니까 참기름. Ага. Масло, да? То есть, и говорят, что у корейцев, пастор спросил, это, наверное, вид масла. Они говорят, чанкирым, ну, вот это, кунжутное масло. 식용유, Кто-то говорит подсолнечное масло. 휘발유. Кто-то говорит машинное масло. 그렇죠. 그런 게 생각날 수 있죠. Ну, наверное. Он спрашивает о разновидности масел. 근데 기름을 부었다 했을 때 이 기름은 올리브유를 의미합니다. Но в то время вот это масло, это было оливковое масло. 근데 그리스도라는 말의 의미가 뭔지 아시죠, 여러분들? Вы знаете, что означает смысл Иисус и есть Христос? 기름 부음을 받은 자라는 뜻을 갖고 Это 있어요. тот, кто был помазан елеем. 기름을 부으라는 건 뭘 의미합니까? 그리스도 기억하라는 거예요. То есть, когда он наливает на вот эти зерновые, которые становятся в муку масла, это тоже означает, чтобы мы помнили о Христе. 세 번째로 유향을 그 위에 두라 이렇게 말씀하세요. И после этого на вот эту муку налили масло и потом полили каким-то благовонием. 예수님 태어났을 때 동방박사 세 사람이 와가지고 황금과 몰약과 유향을 드렸잖아요. То есть, когда Иисус воскрес, когда Иисус родился, пришли волхвы с востока и принесли золото, ладан и смирну. 이 유향은요 세 가지 의미를 갖고 Вот 있어요. это смирно имеет три смысла. 첫 번째는요 왕을 의미해요. Это то, что есть царь. 그러니까 동방박사 세 사람이 예수님에게 유향을 드린 이유가 뭐냐면 예수님이 이 땅에 왕으로 오셨기 때문에 유향을 드린 거예요. Вот эти волхвы пришли Иисусу поклониться и принесли вот эту смирну. Почему? Потому что они знали, что Иисус пришел на эту землю как царь царей. 그리고 유향은 사람과 하나님을 연결하는 것을 의미해요. И также вот эта смирна означает связь между Богом и человеком. 우리가 여기에서 유향으로 하나님께 예배를 드릴 때 그 향기가 하나님께로 올라가고 하나님이 그 향기를 맡아요. То есть вот это вот смирно, это как благовоние. Когда мы приходим на служение, приносим богослужение Богу, Бог принимает это как благовоние. 그리고 이 유향은 성결을 의미해요. 깨끗함, 거룩, 성결. И также вот это вот смирно, она означает святой. 재밌죠? 이 세 가지를 잘 보십시오. Посмотрите на вот эти три. 왕적 권세라는 것은 뭘 의미합니까? 예, 사단을 이기셨다는 것입니다. То есть вот что означает царь, который, это означает то, что победил сатану. 이 사람과 하나님이 연결되는 겁니다. 향기로. То есть и вот через вот это благовоние появляется связь между Богом и человеком. 하나님 떠남을 해결하시는 거예요. Это есть решение проблем первородного греха. 성결하다는 것은 뭘 의미합니까? И вот эта вот чистота, это означает что? 죄 없음을 의미하죠. Это то, что человек, Иисус родился безгрешным. 네, 그래서 이게 왕, 선지자, 제사장의 의미를 갖고 있습니다. 유향이라는 것 И вот 자체가. это вот смирно, она означает царь, пророк и первосвященник. 그리고 네 번째로 소금을 뿌려라 이렇게 돼 있어요. И потом в этом обряде сказано «и посыпь солью». 이 소금을 뿌리면 고기가 잘 상하지 않잖아요. Когда, например, на мясо посыпать солью, оно долгое время сохраняется. 이 소금은 영원을 의미하고요. На самом деле соль это есть олицетворение. Йонвон? 네, 영원. 영원. 네. Нет, это означает вечная жизнь. 썩지 않음을 의미합니다. Это означает то, что оно не разлагается. 그러니까 여기 소제를 드릴 때 다른 것들은 그냥 막 짐승을 잡고 피를 뿌리고 막 태우고 이런 내용밖에 없는데 소제를 드릴 때는요 뭔가 복잡해. То есть вот, например, из 5 жертв, да, когда приносили в жертву животных, там вот их разрезали, потом приносили на жертвенник, потом их сжигали, да, все было проще. А вот эта вот жертва из
зерновых. Здесь немножко есть несколько обрядов. 근데 그 모든 내용들을 하나하나 살펴보면요, 다 그리스도랑 연결돼 Но 있어요. на самом деле, если все это посмотреть, это все есть олицетворение Иисуса. 이 소재의 목적은 감사의 예배였고 헌신의 예배였거든요. Вот это вот приношение из зерновых в основном означает благодарность и самопожертвование. 이 감사와 헌신조차도 그리스도 안에서만 나오는 겁니다. Но на самом деле вот эта благодарность и пожертвование тоже выходит из Иисуса Христа, когда мы со Христом. 그래서 그리스도를 발견하는 것이 중요한 거예요. Очень важно поэтому познать Иисуса. 그리스도가 발견될 때 참된 감사가 나와요. Когда мы познаем Иисуса Христа, у нас будет истинная благодарность. 그리스도가 발견될 때 참된 헌신도 나올 수 있는 И когда 거예요. мы познаем Иисуса Христа, тогда мы будем на самом деле самопожертвенными. 그래서 소재를 설명하려면 그리스도가 먼저 설명돼야 И 됩니다. для того, чтобы вот объяснить вот это приношение зерновых, нужно вначале объяснить об Иисусе Христе. 근데 그리스도는 싹 빠져 있어요. Но в современном мире во многих видеоматериалах о Христе ни слова. 가루가 된 것처럼 헌신해야 됩니다. 이것만 남아 있어요. Там осталось только как вот подобно тому, зерновые стали мукой, мы должны до такой степени быть самопожертвованием Богу. 여러분들 보십시오. 하나님이 우리에게 율법을 주셨어요. Господь дал нам закон. 그렇죠? 근데 이 율법을 우리가 지키는 건 굉장히 중요한 거잖아요. Очень важно соблюдать закон. 그런데 그리스도를 발견하지 못한 채 율법만 강조하면 그게 율법주의가 돼 버립니다. То есть, но если в этом законе упустить Иисуса Христа и говорить только о букве закона, тогда это получается законничество. 교회는 그리스도로 사람을 살리는 곳이거든요. На самом деле церковь это то место, где словом о Христе дают возрождение человеку. 근데 이 그리스도를 잃어버리면요, 율법으로 사람을 죽이는 곳이 돼요. Но если в слове упустить Иисуса Христа и оставить только закон, стать законником, закон он убивает человека. 예를 들자면 이런 거예요. Например, 너 왜 죄 짓고 살아? почему ты грешишь? 너 왜 11조 안 내? Почему ты не приносишь десятину? 너 왜 교회 안 왔어? Почему в церковь не пришел? 너 왜 새벽 기도 안 해? Почему не приходишь на утренние молитвы? 예전에 어떤 교회 목사님은요, 11조 명단을 들고 강단에 올라오세요. То есть раньше был один пастырь, который взял список тех верующих, которые приносят десятину, и встал за кафедру. 우리 정봉기 전도사님 11조 안 내셨네? И говорит, о, Цумбонги проповедница не принесла десятину. 돈 내라는 게 아닙니다. А я не говорю вам, приносите деньги. 축복 받으라는 거예요. Я говорю, принесите приношение, чтобы вы получили благословение. 11조 똑바로 합시다. Давайте будем приносить десятину. 그리스도가 빠져버리면 율법은 사람을 죽입니다. То есть, если в слове нету Христа, тогда это получается закон. А закон, он убивает человека. 우리가 그리스도 안에서 율법을 보잖아요. То есть, если мы через призму Христа смотрим на закон, 여러분들의 삶의 규모가 돼요, 이게. тогда у вас будет в жизни порядок. 여러분, 많은 사람들이 신비를 쫓아가잖아요. Сегодня очень многие люди идут за мистикой. 그리스도가 없으면 신비주의가 됩니다. То есть, и если в этой мистике нету Иисуса, тогда это будет мистицизм. 막 하나님한테 기도하는데 하나님 주여 돈 주세요! 막 이러면서 기도하는 거 있죠. И вот многие люди молятся и говорят, ой, Господь, дай денег. И кричат, да, Боже, дай денег. 그러니까 뭘 기도하는지도 모른 채 막 방언하면서 막 랄랄랄랄라 블라블라블라 막 이러면서 막 기도해요. Сегодня многие люди, да, верующие, даже не знают, о чем молятся, и получили какие-то иные языки, да, и молятся ла-ла-ла, бла-бла-бла. 건강도 주시고 사업도 잘 되게 해주시고 우리 남편 잘 살게 해주시고 막 이러면서 И молятся и говорят, ой, Господь, благослови здоровьем, бизнесом, мужем, там и всем прочим. 뭐 그리스도가 십자가에 죽으셨는지 뭐 피를 흘리셨는지 뭐 부활을 하셨는지 뭐 천국에 있는지 뭐 관심도 없어. 내가 잘 먹고 잘 사는 거. Нету интереса, да, Иисус умер на кресте, распят, воскрес, есть Царство Небесное, спасение. Им лишь бы одно, чтобы я хорошо жил и ел. 근데 우리가 그리스도 안에 있으면 어떻게 됩니까? Но если мы находимся во Христе, тогда что? 능력을 행하시는 하나님이 우리의 능력이 되십니다. Тогда Бог, который есть сила, Он становится нашей силой. 제가 이틀 전에 우리 새가족 성도님 한 분을 신방을 갔어요.
2 дня назад я посетил верующего человека, ну, новообращенного прихожанина. 이분이 예전에 교회를 다녔는데 오랫동안 교회를 안 다니고 있었대요. Этот человек, значит, он долгое время ходил в церковь, потом перестал ходить. 근데 교회를 안 다니기 시작한 이유를 저한테 설명하시더라고요. И сказал причину, почему покинул стены церкви. 그냥 집 앞에 있는 교회를 다니기 시작했는데 교회를 다니고 나서부터 자기 정신이 나갔는지 들어왔는지 모르는 상태가 됐대요. То есть он ходил в церковь, которая была близ его дома, да, и после этого, как стал ходить в церковь, он не понимал, он сегодня в своем уме или же разум покинул его. 그러니까 한마디로 정신 문제가 와가지고 정신과 진료를 받기 시작한 거예요. 이분이 교회 다니고 나서. То есть после того, как этот человек стал ходить в церковь, к нему пришли вот эти психические нарушения, и он пошел в клинику. 그리고 심지어 막 헛것을 보기 시작한 거예요. И после этого стал видеть какие-то видения. 그러니까 남편이 뜯어 말린 거야. 가지 말라고. И это были муж и жена, и муж запретил этой жене ходить в церковь. 그래서 오랫동안 교회를 안 다니고 있다가 И она долгое время не ходила в церковь. 우리 교회 한 장로님을 통해서 복음을 들은 겁니다. И через пресвитера нашей церкви услышала благую весть. 그 복음을 들으면서 예수 그리스도를 마음속에 영접했다는 거예요. И после этого приняла в сердце Иисуса. 그래가지고 이분이 이제 우리 교회 나온 지 한 2달 됐거든요. И она, 아니거나 한 4달 됐거든요. она уже 4 месяца ходит в нашу церковь, эта женщина. 자기 그냥 복음이 좋고 말씀이 좋아서 교회 오기 시작했는데 정신과 약 끊었대요. То 더 есть, 이상 약을 먹지 않는다 하시더라고요. то есть ей Бог дал благодать, она стала слышать слово, понимать его, и у нее закончились вот эти психические нарушения. 그러니까 말씀 듣고 복음 듣기 시작했는데 어느 순간 보니까 자기가 치유가 돼 있다는 거예요. То есть, другими словами, пришла в церковь, слышала благую весть, и в один из дней увидела, что к ней пришло исцеление духовное. 그리스도가 우리 인생의 주인 되시고 발견되시면 하나님이 우리의 능력이 되십니다. Если мы обнаружим в своей жизни Иисуса, тогда Бог, Он станет в нашей жизни силою. 근데 이 그리스도는 발견하지 않고 맨날 뭐 주여 돈 주세요, 건강 주세요, 뭐 성공 주세요 이래버리면 응답 안 오면 교회 떠나버려요. Но если у верующего нету Иисуса, да, то есть он его не видит в своей жизни, и каждый день молится, и Бог не дает ему ответ на молитву, тогда верующий покидает стены церкви. 많은 사람들이 축복받기 원합니다. Сегодня все люди желают получить благословение. 근데 이 그리스도를 잃어버리면요, 이 축복이 이제 세속주의가 돼버려요. Но если все сокчуи 그러니까 그냥 окей. 세상을 사랑하는 사람, 성공을 사랑하는 사람. Если, например, в этом благословении нет Иисуса, тогда человек идет за этим миром. 근데 우리가 그리스도를 바라보게 되잖아요. 그럼 하나님이 우리의 응답이 되십니다. Но если мы увидим в своей жизни Христа, тогда Бог, Он станет для нас ответом. 그래서 마태복음 6장 33절에 너에게 필요한 모든 것들 하나님이 그저 더하시리라 이렇게 돼 있어요. Матфея 6:33 говорится: ищите прежде всего Царство Небесное, правда Его, и остальное Бог все вам приложит. 이 율법도 신비도 축복도 사실은 다 좋은 겁니다. 그리스도 안에 있으면. И если мы находимся во Христе, тогда и закон, и вот это вот чудеса, знамения, и благословение, это все хорошо. 그런데 그리스도 잃어버리면 이 율법이 사람을 죽여요. Но если в этом нету Христа, тогда закон убивает человека. 이 신비가 이상한 거 따라가게 만들어요. Вот эта вот мистика, да, вот чудеса, знамения, делает так, чтобы человек шел за чем-то странным. 그저 세상의 거 사랑하게 만들어 버립니다. И вот это благословение, оно становится только плотским, мирским. 그래서 우리 이 자리에 계신 귀한 성도님들 꼭 기억하십시오. 그리스도를 발견하는 것이 가장 중요합니다. Поэтому запомните, драгоценные верующие, которые находятся на этом месте, самое главное в нашей жизни, больше и глубже узнать Иисуса. 그래서 구약 시대에는 계속해서 가나안 땅으로 가라. Поэтому в ветхозаветное время Бог говорил израильскому народу: идите в землю ханаанскую. 왜? 그리스도가 오실 땅이니까. Почему? Потому что на этой земле должен был родиться Христос. 거기서 그리스도를 기다리라는 겁니다. И там израильский народ должен был ждать Иисуса. 그 그리스도 까먹지 말라고 왕도 세우고 제사장도 세우고 선지자도 세우고. Для того, чтобы израильский народ не потерял Христа, у них ставили цари, первосвященники и пророки. 그리스도 까먹지 말라고 번제도 드리라고 하시고 소제도 드리라고 하시고. То есть, чтобы израильский народ не потерял Иисуса, Бог сказал: приносите жертвоприношение, приносите жертву из зерновых культур. 그리스도 잊지 말으라고 유월절도 시키시고. То есть, для того, чтобы израильский народ не потерял Иисуса, Бог сказал: помните день пасхальный, Пасха.
그리스도 잊지 말라고 할례도 하라고 하십니다. То есть для того, чтобы не потерять Христа, Бог сказал, делайте обрезание. 여러분 할례가 왜 그리스도인지 아십니까? Вы знаете, почему обрезание олицетворяет Иисуса? 어떤 목사님이 되게 재미있는 이야기 하시더라고. Есть пастор, который рассказал очень интересную вещь. 하나님이 할례 왜 하라 그랬냐? Почему же Бог сказал израильскому народу делать обрезание? 그 남자들은 화장실 가서 오줌 넣을 때마다 오줌 넣을 때마다 하나님 언약 기억하라고 할례를 하게 하셨다는 거예요. Этот пастор сказал, как только мужчины идут в туалет помочиться, вот, каждый раз это значит, выполняя этот процесс, помнили об Иисусе. 네. 근데 사실 여러분들 표피를 베면 거기서 피가 흐르죠. Но на самом деле, когда делают обрезание, да, оттуда течет кровь. 아무튼 성경은요 계속해서 피에 대해서 자꾸 강조하십니다. То есть, другими словами, вся Библия говорит о кровопролитии. 할례를 행하면 피를 흘려야 되잖아요. Чтобы, когда делают обрезание, проливается кровь. 피 흘리신 그리스도를 기억하라는 То 겁니다. есть это нужно помнить об Иисусе, который пролил за нас свою кровь. 성전을 지어놓고 그리스도를 계속 설명하시고 То есть построил в ветхозаветное время, это была скиния, и все время, чтобы израильский народ помнил о Христе. 모든 것이 다 그리스도를 위한 것인 거예요. Потому что все олицетворяет собой Иисуса. 그리고 이제는 신약에 세워진 교회를 통해서 그 그리스도를 세상에 전하라고 하시는 Но в 겁니다. Новом Завете через церковь мы должны теперь идти на всемирное благовестие и проповедование. 가장 훌륭하고 정확한 신앙생활은 뭐냐? 교회에서 그리스도를 배우는 것이고 삶 속에서 그리스도를 전하는 것입니다. Что же является образцовой жизнью верующего человека? Это когда вы внутри церкви слышите слово о Христе, а выйдя за ее это как его стены, вы провозглашаете о Христе. 응답 받으시길 예수님의 이름으로 축원드립니다. Именем Иисуса благословляю, чтобы мы получили ответ. 우리 한번 옆에 있는 분들하고 인사 나눕시다. Давайте поприветствуем друг друга. 그리스도만을 배웁시다. Давайте изучать только Христа. Изучать только Христа. 한 번 더 인사하겠습니다. Еще раз поприветствуем. 그리스도만 전합시다. Давайте проповедовать только о Христе. 네. 전도자로 응답 받으시길 예수님 이름으로 축원드립니다. Именем Иисуса благословляю, чтобы все мы стали благовестниками. 제가 한번 기도하고 말씀 마치겠습니다. Я помолюсь. 하나님 은혜 감사합니다. Господь, благодарим Тебя за Твою благодать. 이 교회 통하여 오직 예수의 언약을 붙잡게 하옵소서. Благослови, чтобы через церковь мы держались только завета о том, что Иисус есть Христос. 이 교회 통하여 오직 예수만 전하게 하옵소서. Благослови, чтобы через церковь мы свидетельствовали только о Христе. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодарю Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 사랑과 и бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 인도하심이 общение и водительство Святого Духа 그리스도만을 알고 전하기를 원하는 모든 성도님들 머리 над 위에 народом Божьим, который желает знать Христа и проповедовать о Нем, 그 가정 후대 산업 위에 над нашим родом, семьей, бизнесом и местами работ 영원히 함께 하실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘. 감사합니다. 예배를 마쳤습니다. 네.